уже делаем немало того, что э, программа, которая называется детского плавания, бесплатно обучает детей плаванию по Украине. Вот, то есть около 9 тысяч детей посетила этот клуб. Было сначала два города, потом пять, сейчас уже около восьми городов в этом году было. Э, и еще есть программа, созданная группой строительной компании Федерации плавания при также участии моего фонда. Программа развития водно-спортивных комплексов в Украине вот. И Я хотел бы, ну, как бы сейчас все это делать для того, чтобы эта программа была принята Была принята на законодательном уровне, чтобы были выделены средства для реализации этой программы Программа, называется? программа развития водно-спортивных комплексов в Украине да, то есть с, э, дело в том, что около 30 лет в нашей стране ничего не строилось за государственные деньги, ни одного спортивного объекта. И то, что нам досталось в наследство от э, распада Советского Союза, на этом мы держались, постепенно все это рушилось. Вот, сейчас э, состояние не очень хорошее, потому что вот, э, сказали, что у нас в Киеве? Сколько, 56 бассейнов, да? А, вот, а есть определенные нормативы, строительные нормативы на 1000 людей должно быть 48 квадратных метров воды. То есть, я так для себя высчитывал, это в Киеве должно быть около 400 бассейнов, 25 метров 6 дороже. То есть у нас столько нет в Украине, сколько должно быть в одном Киеве. Поэтому работы очень много, работы хватит всем и на долгие годы.